Подписчики, всем привет! Есть у меня порядовка такого вот камина в наличии. Посмотрите на него. Если он вам визуально понравился, то звоните мне по номеру 8 918 381 32 49, либо пишите на WhatsApp. По бокам портала справа и слева есть приточка кислорода. Кислород подается с задней стенки камина. Камин строится из печного кирпича. По цвету уже выберите сами. Немножко заточки на этом камине есть. Но я думаю, что справится печник, который будет строить. При желании можно установить дверцу со стеклом самодельную, кованую. Если нужно будет изменить визуально этот камин, то я готов и это обсудить с вами. Так что жду ваших звонков.